От края, откуда он пришел, так как там лед крепче. И постараться спиной, ни в коем случае не пытаться грудью вылезти. Спиной и чуть-чуть боком. Помогая себе ногами выкарабкаться на лед. Откатиться от опасного места на несколько метров. И потом по пласту ползать. Спасателю, не доходя до края пролома, надо лечь на лед. И по пластунски подползать, так как... Тело будет занимать большую площадь и не даст ему провалиться. Протянуть к пострадавшему руку. Зацепиться с ним. И постепенно отползая, отползая, оттягивать его от края пролома. И потом тем же способом перекатиться от края пролома. Хрустина, безопасное место. Еще что надо помнить и профессиональному спасателю, и случайному, так сказать, прохожему, который оказался на месте событий. То есть нужно постараться приложить максимум усилий, чтобы потерпевший, который провалился, не затянул его туда же с собой в воду. Почему? Потому что у потерпевшего паника начинается борьба за жизнь, то есть включается инстинкт самосохранения, и он может затащить и просто начать топить своего спасателя. Поэтому надо приложить максимум усилий для того, чтобы этого не произошло. И спокойно, постепенно, постараясь не паниковать, вытаскивать человек. Спасательный плод подвигается к пострадавшим. Первый спасатель вытряется. Второй спасатель вытаскивает плод. Возможность. И обеспечивающие сзади оттаскивают. С помощью этого плота можно преодолевать достаточно большие расстояния. На нем может действовать два спасателя и группа обеспечения. И это очень эффективное средство для того, чтобы спасти утопающего. Спасатели после того, как вытащили пострадавшего, в зависимости от его состояния, оказывают ему первую доврачебную помощь. Ну и естественно сразу же вызывают скорую. То есть мы все спасатели проходят э, в процессе обучения, вот, например, водолазы спасатели проходят медицинскую подготовку, они в состоянии оказать до врачебную помощь, поэтому до приезда скорой, то есть спасатель может поддерживать жизнедеятельность человека. На сегодняшний день по месту Киева зарегистрировано 4 випадки рятування людей на воде, из них одну дитину. И, на жаль, две людини загинули. Якщо порівнювати показники за минулий рік, то за аналогічний період минулого року тоді загинула одна людина і одну людину врятували. Тому мета сьогоднішнього рейду – це попередження вибелі людей на льоду, а також навчити людей правильно діяти, якщо вони побачили, що людина провалила цей підліт, або якщо вони самі провалилися, щоб могли хоча б утриматися себе на воді Найбільш Небезпечний лід, тільки коли починаються морози, він ще не стійкий. І коли морози послабшують, коли вже плюсова температура, виходить, льот починає таяти, і людей це не спиняє, особливо таких завдятих рибаків, тож вони, ризикуючи життя, виходять на лід.